Криптоэнтузиастики, приветствую вас на канале. Самый позитивный сегодня день, потому как у нас 28 июля, это должен быть самый позитивный день. У нас на носу заседание ФРС, они будут принимать решение, что им делать, понижать ставку или нет, потому как вроде бы как с инфляцией они уже справились, бизнес полностью задавили мазафакина, и им теперь нужно, конечно же, включать печатный станок, чтобы раскачать всю эту скамьевозочку. Но, в принципе, что? Зачастую после того, когда включается печатный станок, есть некий дамп на рынке. И вот у нас будет скоро знаменательная дата, 5 августа, когда выступал Трамп, и мы увидели тоже дамп. И тоже у нас аналогичная ситуация была в 2008 году. Тогда они своей ставкой задавили полностью бизнес. Они полностью, можно сказать, справились с инфляцией, но у них что-то там пошло не так, и полетели вертолетные движения на всем, можно сказать, фондовом рынке. И мы увидели, конечно же, сильнейший крах тогда. И как раз это был тот самый интересный момент, когда они запилили биткоин и запустили эту, можно сказать, скамовозку, потому как биточек тянет весь скам альтов на этом рынке. Уже вышло очень большое количество альтов на этом рынке. Они просто прилипли, как вот эти вот кровососы, к биточку и отсасывают с него ликвидность. Вот здесь была у нас подобная ситуация в 2008 году. Мы как раз подходили к нижней части вот этого вот канала. Мы уже длительный период времени находимся в этом канале, и это все дело нам напоминает, что, конечно же, так как мы здесь рассматриваем паттерны, это все дело нам напоминает медвежий флаг. И это очень нехорошо, потому как мы с вами сможем увидеть здесь какой-то крах на финансовых рынках, которые касаются, конечно же, самого доллара. Также у нас здесь есть некая линия поддержки. Когда-то я очень давно рассматривал DXY, анализировал, и у нас здесь, в принципе, все шикарно произошло. Мы с вами увидели и медвежку по биткоину, и бычку по доллару. Ну а сейчас мы у ключевого момента, потому как у нас глобально вообще вот такая вот фигура. Здесь данный график у нас берет свое начало еще... Да, что ж такое, зачем нам эта реклама? Здесь данный график берет свое начало еще очень давно, буквально с 67 года, когда у нас отвязали доллар от золота, и мы видим такой вот нисходящий клин. А как говорится, клин клином вышибают. Итак, в принципе, что? У нас здесь есть некое волнение, потому как мы находимся в нижней части канала. В один прекрасный момент мы можем пробить этот канал, и это может быть, конечно же, вот с текущих медвежий вот этот вот флаг отработать, и мы можем уйти к вот этой вот трендовой линии. Это будет 58 пунктов. Конечно же, это будет нам напоминать всемирно известный крах фондового рынка, кризис 2008 года, как мы вот здесь вот видели. И да, здесь у нас была подобная ситуация на DXY. Вот мы видим то, что у нас здесь тоже был такой вот восходящий канал, длительный период времени этот канал формировался с 1994 года по 2002 год. Этот канал формировался, и потом у нас здесь, конечно же, тоже отработал медвежий вот такой вот флаг. И мы шлепнулись, короче говоря. Шлепнулись мы очень сильно, так что аж просто-напросто чуть ли вся планета Земля не слетела с оси своей и орбиты. Шлепнулись мы, конечно же, очень сильно, и улетели мы вот просто вот сюда. В 2008 году мы помним, я не знаю кто как, но я точно помню, какой у нас был кризис, и я тогда не понимал, почему же этот кризис, вроде бы и доллар лопает, блин, и все. А оказывается, потом доллар у нас остался на месте, а все страны мира просто охренели от цен, которые у нас были на все товары. В 3 раза все, конечно же, выросло во всем мире. И вот у нас здесь аналогичная ситуация. Не хочется, конечно же, увидеть нам бы такого вот кризиса, который был в 2008 году.
Вот, хотелось бы увидеть здесь, опять же, включение печатного станочка ихнего любимого, потом, чтобы шершавые такие хрустящие бумажечки запечатали они, и мы прокатились на альт-сезоне, заработали, вышли с рынка, перехрестились и сказали: goodbye, Америка, goodbye. Мы, короче, бабки забрали, дальше мы сохраним капитал в других каких-то резервах, кроме альткоинов. Вот, в принципе, вот так вот. Что у нас по DXY? Давайте-ка мы посмотрим на дневке. На дневке мы уже, вот, в принципе, вот так вот мы находимся вот здесь вот в самом-самом низу этого канала. И по всей видимости, мы можем здесь вот так вот пробоковить. Это был бы самый позитивный сценарий для DXY, для доллара. Они включили бы печатный станок. У нас вот заседание ФРС на носу. Осталось буквально несколько дней. Посмотрим, что у нас будет. Как у нас отреагирует вообще рынок и биток. По поводу биткоина. Мы, по всей видимости, поставили вот здесь вот вершину. Само собой, у нас здесь вот происходит коррекционное движение по биткоину, мы где-то вот здесь вот находимся. После этого коррекционного движения у нас должен быть еще плавный рост биткоина. Рынок у нас сегодня вообще шикарно выглядит, потому как биток начал потихоньку восстанавливаться и набирает обороты эфириум. Эфириум — это, конечно же, еще та скомовозка альткоинов, потому как это батя всех альтов, и он будет тянуть эту всю гребаную скомовозочку. Эфириум у нас выглядит вообще здесь по-бычьи. У нас длительный период времени он находится в таком вот блоке накопления огромном. И эфириум сегодня ставит новые, конечно же, ценовые диапазоны. Он просто-напросто прошибнул 3900. Многие покупали эфириум в диапазоне $2000 и хотят скинуть его в диапазоне $4000. Но я советую не полностью сбрасывать позицию, а хотя бы зафиксировать 50, 30 или 40% своей позиции. А еще часть монет оставить на the moon, потому как у нас по эфириуму открытые будут здесь цели. Это $5000, $7000, ну и, конечно же, $11000. А почему такие цели? Потому что у нас торговая пара эфириум относительно биткоина подсказывает то, что у нас запас хода еще есть. И давайте-ка мы посмотрим. Открываем график эфириум относительно биткоина и посмотрим, что у нас здесь творится. Так, мы с вами недавно, несколько, может быть, дней тому назад анализировали то, что у нас вот этот вот блок сильного сопротивления. Это у нас момент краха эфириума, когда у нас был неправильный перевод на бирже Bybit. Тут вот этот вот пролив. Этот блок у нас выступал блоком сопротивления, но мы его просто прошибнули как нож в масло. Само собой, дальше, после того, когда мы пробиваем этот блок у нас выступает зоной поддержки. Мы это все дело отретестили буквально недавно, 23 июля, и отбились. Все, у нас здесь все шикарно выходит. Получается, что эфириум относительно битка начинает потихоньку набирать обороты. На недельке здесь уже выглядит все дело по-бычьи, потому как прошлая неделя у нас была коррекционная с откупом, и здесь сформировалась такая вот разворотная свеча молот. Также, в принципе, было бы неплохо увидеть на этой неделе to the moon, чтобы мы приподнялись хотя бы в диапазон 34,5. Это у нас вот этот вот диапазон цены. И, конечно же, мы будем с вами упираться в вот это вот некое сопротивление, потому как это как раз тот диапазон цен, когда у нас был ноябрьский альт-сезон. И здесь многие, конечно же, будут вылетать просто-напросто, так вот вылетать с рынка, будут кричать, что уже все закончилось, все, короче говоря, to the moon закончился, дальше только медвежка. Здесь будет хорошее сопротивление. Я здесь тоже менял часть биткоина на эфириум в этом ценовом диапазоне. И я здесь буду, в принципе, по позиции выходить в ноль. Но я буду выходить в ноль относительно биткоина, но относительно доллара я на данный момент уже нахожусь в плюсе в своем эфириуме, потому как
когда я менял, вот здесь вот цена эфириума была в диапазоне $3000. Сейчас уже цена эфириума 3, практически 900. Это уже получается некий плюс относительно бакса. Вот. Ну, само собой, инфляция на долларе, то особо можно сказать, что ты в ноле. Но, в принципе, что я еще покупал в феврале там частично эфириум ниже, чем $3000 и даже свою позицию усреднил. Здесь мы видим то, что у нас формируются понижающиеся минимумы и повышающиеся максимумы. Это очень хорошо. Эфир относительно биткоина потихоньку начинает набирать обороты и напоминает нам то, что мы здесь уже конкретно сформировали дно. А это нам напоминает вот это вот движение. Само собой мы видим то, что у нас здесь было сформировано донышко, потом мы выросли, откорректировались, дно свое не обновили и, конечно же, начали расти. После этого роста у нас еще было коррекционное движение в 2020 году. Но тогда вдруг запляшут облака. В принципе, тогда в 2020 году у нас только был халвинг биткоина. Сейчас у нас уже халвинг биткоина давным-давно произошел. И я, в принципе, думаю, что вот это вот все коррекционное движение, которое у нас затянулось с февраля 2020 года по июль 2020 года, целых полгода, оно у нас, наверное, все-таки не произойдет. Вот здесь вот никакой коррекции у нас, по всей видимости, может и не быть. Мы можем здесь постоять недельку-полторы и дальше начинать расти. Здесь мы стояли в этой коррекции буквально полгода. И в принципе что? Мы у нас здесь нащупали донышко, чуть-чуть выросли, откорректировались, дно свое не обновили и дальше начали расти. Вот это вот нам напоминает вот это вот движение, которое вот здесь вот произошло. Давайте-ка мы с вами это все дело отметим. И вот это вот, по всей видимости, истинное донышко уже по эфириуму. У нас вообще этот цикл очень интересный, потому как свое донное значение сначала нарисовал эфириум в диапазоне $800. Это был у нас момент краха Луны на рынке, 2022 год, май месяц, 9 мая, как сейчас это все помню происходило. Но донное значение биток отрисовал через полгода буквально. И в тот момент, когда биток рисовал свое донное значение 15500, многие ожидали эфириум в диапазоне $500. Тогда эфириум стоил в диапазоне 1200. И уже, конечно же, эфириум не дали, даже по $800 не дали в этот момент. У нас была полная раскорреляция в этом цикле эфира относительно самого биткоина. Они уже, короче говоря, оторвались друг от друга, и один актив рисует донное значение за полгода ранее, чем биток рисует донное значение свое. В принципе, вот так вот. И мы можем представить то, что пиковое значение, по всей видимости, эфириум будет рисовать за полгода позже, чем сам биток отрисует пиковое значение. И что нам будет говорить это, конечно же, график эфириум относительно биткоина. Потому как вроде бы как биток, да, уже поставил свои практически хаи. Мы еще посмотрим сегодня там по поводу индикаторов на биткоине. А эфириум еще очень-очень сильно отстает. И вот я за что имею в виду, что здесь я буду переливать свой эфир в биток. По всей видимости, когда биток поставит свои хаи, через полгодика он пойдет на коррекцию, а эфириум еще будет с задержкой относительно биткоина показывать силу, как это было примерно 2021 года. Вот мы видим, что декабрь 2021 года эфириум относительно биткоина показывает максимальное значение, но в этот момент уже биток погружается на свое днище. Дальше мы опять сюда возвращаемся. Это у нас уже был август 2022 года. Эфириум относительно биткоина стоит на своих пиковых значениях. И тогда все орут, что биток будет 0, а эфириум заменит, конечно же, биткоин. Но эфириум стоит на своих, опять же, пиковых значениях относительно биткоина. И можно смело менять эфир уже на дешевый биток. Потому как биток в 2022 году уже стоил не 60к баксов, а где-то ниже, чем 40к. В принципе, так, практически на 50% он скорректировался. Итак, если мы находимся примерно вот здесь вот, и даже с учетом того, что мы выросли по эфириуму, здесь у нас был рост на 54%. Сколько у нас здесь рост?
у нас здесь рост, смотрите, на 80%. Подобная ситуация. То все остальное еще движение у нас впереди. И многие, конечно, хотят скинуть эфириум в диапазоне $4000, но я, в принципе, не рекомендую вам сбрасывать всю позицию. Да, конечно же, я вам могу сказать, что нужно фиксировать прибыль, но нужно фиксировать прибыль частично. Вот даже я фиксировал недавно XRP прибыль. Там у меня хоть была небольшая позиция, но все равно нужно частично. Там чуть-чуть скинул, там. Эфириум, конечно же, тем более не нужно полностью весь фиксировать. Его нужно частичку, конечно же, оставить. И желательно эфириум вообще в долгую накапливать и стейкать его, потому как это будет ваш пассивный доход и, можно так сказать, пенсия. Потому как у нас на этом рынке есть только биткоин и эфириум. Все, это два актива, на которых приняли ETF, и они в дальнейшем могут показать очень интересное значение. Вы же сюда пришли не буквально тут 2-3 годика посидеть, а по всей видимости уже до конца жизни будете торчать в этом рынке. Я уверен на 150%. И в дальнейшем, по всей видимости, нужно накапливать эфириум. Да, можно зафиксировать там 30%, 40% позиций, 50% оставить. Это у вас бесплатные монеты будут. Оставить, закинуть их в стейкинг. Конечно же, можно стейкать или на какой-то бирже, или добавить в пул ликвидности. Ну, это уже такое, кто, конечно же, сам будет принимать решение, что ему делать, куда добавлять. Я, например, стейкаю на бирже WhiteBit. Ссылка на данную биржу есть в описании под видео. Там хорошие проценты дают. И по данной ссылке вам тоже будут разные там бонусы. В принципе. И что мы с вами видим? На данный момент у нас здесь был рост на 80%. Мы находимся практически вот здесь вот на донных значениях. Что у нас было в этот момент по эфириуму, например, в 2021 году? Давайте мы посмотрим. Открываем глобальный график. Вот у нас 2020-2021 год. Конечно же, мы тогда донные значения рисовали буквально, это был январь 2020 год, ну тогда еще до халвина было далеко, но все равно мы в принципе говорим о донных значениях и от отскока от донных значений. В этот момент мы с вами здесь сделали рост на 80%. И весь еще оставшийся рост у нас был впереди. Это у нас буквально февраль 2020 год. Что у нас относительно доллара тогда было? Февраль 2020 год. Февраль 2020 год. Март 2020 год. Это у нас был коронадамп. И, кстати, мы как раз были на пороге коронадампа. И не нужно забывать, что у нас 5 августа на носу. Само собой, включение печатного станка, а зачастую печатный станок у нас включается только после какого-то конкретного крэша на этих рынках. Конечно же, я не хочу увидеть никакой коронадамп, но рынок сейчас немножко залонгован и могут снести все эти плечи. Биток у нас, конечно же, очень сильно перегрет, эфириум тоже перегрет, потому как мы выросли. Рынок залонговали чуть-чуть, могут снести все это дело. Я сам сижу в двух лонгах сижу по эфиру, по битку с максимальным плечом. Правда, там у меня сумма на депозите на фьючерсном аккаунте такая, которую я просто готов потерять. И зашел просто по фану. Вот так вот. Зашел с максимальным плечом, посмотрим, что получится. Потеряю. Ну, можно сказать, что там позиция на 200-300 долларов. Мы то намного больше потеряли этих средств в альткоинах, чем, допустим, ты на фьючах потеряешь. Просто тупо по фану зашел с максимальным плечом. И здесь мы находимся где-то на пороге этого вот крэша и заседания ФРС. Все может быть. Крэш может состояться, а может, конечно же, и не состояться. Но нужно быть готовым. Вы себе представьте, что произошло тогда, когда на этом крэше многие покупали и эфириум, и биткоин. После этого всего у нас был колоссальнейший рост. В принципе, у нас рост по эфириуму может начаться как и с крэшем, так и без крэша. Мы можем даже и не увидеть никакого крэша, а можем и увидеть. Но если мы увидим крэш, это как раз хороший момент для того, чтобы закупаться. И нужно будет не терять бдительность и покупать. Нужно, чтобы у вас уже были готовые стейблкоины на биржах.
заведены, само собой расставлены сеточка ордеров на откуп. Если мы увидим крэш, откупается это все дело. Если мы не увидим крэш, не откупаем. Если мы видим крэш и не можем откупить, не обсыраем свои трусики. Ибо просто-напросто с обосранными трусиками можно что-то такого начудить на этом рынке, что ты потом будешь очень длительно жалеть. Просто можно понаблюдать за этим крэшем и больше ничего не делать. Может быть такое, что никакого крэша вообще и не будет. Может, мы уже крэш пережили, буквально с биржей Bybit, который происходил. Вот. Но в дальнейшем, после того, когда эфириум относительно биткоина отрисовал донные значения, то мы здесь тоже в принципе выросли на 181%. И здесь у нас были тоже большое количество, было качель на эфириуме. После этих донных значений эфириум показывает колоссальнейший рост на 4000%. Пускай в этом цикле у нас будет не 4000%, пускай здесь может быть 2000%. Да. Так же само у нас здесь есть запас хода, и мы можем сходить как минимум еще на 100% или даже 150%. После того, когда мы вот здесь вот выросли, давайте-ка мы посмотрим. Здесь у нас был рост, смотрите, на 100%, и здесь у нас был рост на 200%. Пускай в этом цикле у нас будет максимально 150%. И это довольно-таки нормальные цены. Казалось бы, да, здесь еще колоссальнейший рост, но остается у нас буквально 100% и 150% роста. Это у нас торговая пара эфир относительно биткоина. Если бы, конечно же, ты зашел на самых донных значениях, то у тебя уже были бы проценты намного более. Здесь у нас получается на пиковых значениях были бы проценты 400% роста. Вот, в принципе, вот так вот. И здесь у нас подобная ситуация, как и в 2021 году. Эфир относительно биткоина есть запас хода. Даже с учетом вот этого вот небольшого роста у нас есть еще запас хода 100%, максимум 150%. Но мы можем уйти даже на перехай. Это у нас здесь будет где-то примерно 200%. Конечно же, в это уже очень мало верится после того, что у нас произошло на этом рынке и показали, что это скам самый натуральный. Но все может быть. Это криптовалюта. Вот что. И мы в принципе можем рассчитывать еще на движение эфира относительно биткоина. Так же самое мы можем рассчитывать движение эфира относительно доллара. Если мы росли, допустим, относительно битка еще на 150%, то относительно доллара у нас может быть подобная ситуация. Давайте-ка мы посмотрим. Здесь вот как раз в этот момент мы выросли на 15 тысяч процентов. Но пускай мы жадничать не будем, а возьмем сюда, добавим примерно с текущих значений 8 иксов, 800% роста, да. Возьмем, допустим, 800% роста. Мы же не очень жадные. И 800% роста мы смотрим то, что эфириум с учетом всех движений может примерно показать движение, смотрите, в 30 тысяч долларов. Ну, это, конечно же, очень заоблачные цены. Это, конечно же, скажут, что это полный бред. Но мы с вами жадничать не будем. Мы можем, конечно же, уменьшить прибыль. Мы можем уменьшить прибыль вплоть до диапазона 12 тысяч долларов. А это 200% роста. Что такое для эфириума 200% роста показать? С текущих 200% роста. Но если посмотрим с донных значений, которые у нас были, вот, например, вот недавно, это у нас 1500 долларов, то у нас здесь получается 600% роста примерно в диапазоне 11-12 тысяч долларов. Вот. Так что здесь все у нас логически слаживается, и эфириум действительно может показать в дальнейшем цену 12 тысяч долларов. В этот момент у нас будет сильнейшая эйфория на рынке, накачка, конечно же, рынка баблом и альт-сезон, тот самый, конечно же, долгожданный альт-сезон, потому как вот здесь уже, по всей видимости, альта будет конкретно отстреливать, просто конкретно отстреливать. В принципе, довольно-таки все у нас неплохо получается, и я думаю, что может такое даже произойти. Может быть такое произойти, а эфириум, он любит, конечно же, удивлять. В дальнейшем мы с вами сможем увидеть хороший рост. То, что движение эфириума в диапазоне 4000 долларов, я не особо верю, но есть такой вариант, что мы можем с 4000 долларов обвалиться. Может быть такое, но в принципе, если подумать, то
Эфириум длительное время находится вот здесь вот в блоке накопления. Его можно отметить, этот блок накопления, вот так вот. Мы длительный период времени находимся в этом накоплении. И я думаю, что крупный игрок, накапливая эфириум буквально на протяжении 4 года, он не готов его вот здесь вот распродать в диапазоне 4К баксов. Ну, какая у него здесь будет прибыль? На первом альткоине на крипторынке получить прибыль примерно там 150% роста, зачем ему это заморачиваться? Он может, конечно же, заработать это и на битке. Если мы здесь посмотрим на объемах, у нас здесь получается максимальные объемы в диапазоне $1600. 3200, 2 икса у него, ну блин, ну это просто ни о чем. Какой эфириум, какие накопления заради того, чтобы тут получить 100% роста, то он на золоте может намного больше заработать бабла. Я думаю, что эфириум в дальнейшем покажет хороший рост. Мы на данный момент где-то примерно в этих значениях пробьем этот блок накопления и уйдем выше. Потому как если опускаться с текущих опять вниз, ну смысл? Мы уже здесь были, 1500. Сейчас многие, конечно же, вот даже тот самый Икигай уже рассматривают. Если эфириум опустится на 1500, я буду его покупать. То нужно было его покупать вот здесь, когда мы здесь длительный период времени стояли в диапазоне 1500. А теперь что, нам опять разворачиваться, потому как ты хочешь купить? Да не тут-то было, дружище. Ты уже, конечно же, потерял свои моменты, когда тебе можно было покупать эфириум. Итак, в принципе, давайте посмотрим, что нам рисует биткоин. Нам нужно было, конечно же, начинать с самого биткоина. Итак, мы с вами каждый день рассматриваем цену биткоина, и мы с вами ожидали то, что Hashribbons даст сигнал. Мы с вами увидели на прошлой неделе то, что Hashribbons в пятницу дал нам сигнал, синюю точку. На дневке она уже закрепилась. Давайте-ка посмотрим на недельке. На недельке у нас есть синяя точка. Все, у нас есть закрепление, она не пропадает, как пропадала буквально еще вчера утром. Сегодня здесь есть закреп по поводу синей точки. Я с вами неоднократно это рассматривал, даже на 30-минутке мы рассматривали, ожидали то, что у нас на 30-минутке появится синяя точка. Она появилась 24 июля, спустя 3 месяца. Когда она появлялась 24 мая, как раз на мои именины. И вот 24 июля появилась синяя точка. В 3 часа ночи мы видим с вами, ну здесь получается примерно, если вот так, если быть поточнее, 2 часа 30 минут. Появилась синяя точка, на дневке она закрепилась, потому как в воскресенье уже был закреп. И на недельке она тоже закрепилась. Но мы с вами ожидаем еще синюю точку хотя бы на месяце увидеть, на месячном таймфрейме. И что мы, криптоэнтузиастики, видим? Па-бам! Вот она на данный момент пока что пропадает, как это было и на недельном таймфрейме. Если мы включаем недельку, она шикарно закреплена. Все, у нас в пятницу была синяя точка. На месяце она есть, но она пропадает пока что. Так как у нас месяц еще не закончился, и месяц заканчивается буквально через несколько дней, и 1 августа, я думаю, что мы здесь увидим тоже синюю точку, и это будет сильнейший триггер для дальнейшего роста биткоина, потому как на нашем бычьем вот этом движении появлялась синяя точка только 2 раза. Это было донышко 2023 год, январь. Также июль 24 год, и вот у нас будет тоже синяя точка, по всей видимости. А в 2021 году у нас здесь было 1, 2, 3, 4, 5. 5 раз была синяя точка. В принципе, также мы с вами видим то, что синяя точка у нас появлялась в момент коронадампа. Нам нужно быть готовым. Могут здесь обвал сделать. Могут. Рынок у нас сильно залонгован. Можно посмотреть ликвидации, и у нас ликвидации очень-очень глубокие, просто внизу есть. Нужно, конечно же, к этому быть готовым. Ликвидация. Давайте-ка мы посмотрим модель 2. Модель 2 и посмотрим, ну, буквально за 1 год карту. И мы видим то, что у нас здесь каскад ликвидаций очень сильный в диапазоне $63 тысячи.
72-63 тысячи долларов. Здесь просто огромная горячая зона. Имейте в виду, могут опустить все это дело. У нас здесь собралось большое количество ликвидности. Здесь у нас большое количество непроторгованных фитилей. Да, конечно же, 69 тысяч долларов это линия POC. И это медиана Вилшифа. Мы ее рассматривали с дофой. Желательно 69 тысяч долларов нам не трогать на данный момент. Но все может быть. Если даже здесь и будет крэш, мы можем потрогать и вернуться обратно. Вот, так что у нас эта неделька будет очень горячая. Очень горячая это будет неделька. Что у нас на этой недельке? У нас как раз будет 29-30 заседание ФРС, 31 заканчивается месяц, 1 и 5, короче говоря, число, это у нас момент краха в августе месяце. Так что нужно быть очень аккуратным. Биточек наш на месяце покажет, я думаю, что опять же сигнал хэш-риббонса. Это будет тоже очень позитивно. По P-Cycle Top мы видим то, что у нас на данный момент желтая линия начинает потихоньку подтягиваться к верхней части, и это очень хорошо. P-Cycle Top работает, сигнала на выход с рынка еще не было. Вся, по всей видимости, движуха по биткоину еще впереди. По целям, если посмотреть, то мы можем прийти в диапазон 150 тысяч долларов, конечно же, и диапазон 180 тысяч долларов. Я думаю, что здесь где-то, наверное, будет пик бычьего рынка по биткоину. Дай бог, чтобы они все это дело запампили. Биток сейчас уже напоминает нам как золото. И может быть такое, что в дальнейшем даже и не будет глубоких никаких медвежек. В принципе, вот так вот. P-Cycle Top мы удалим и посмотрим индикатор на покупку, на продажу. Что он нам показывает? У нас был на недельном графике сигнал на продажу. Буквально 30 июня. Но он уже, получается, был ложный, потому как мы выросли. Само собой, может быть такое, что здесь будет и крэш в диапазон 69. Мы можем с вами отрисовать просто-напросто вот такое вот движение. Вы себе представьте? А это может быть, потому как когда биток достигает своих пиковых значений, у него увеличивается волатильность на рынке. Вот мы если даже и посмотрим, смотрите, какой здесь был крэш. Это реально биток такое может сделать. 57-58%. Биток никому ничего не должен, и он может, конечно же, встряхнуть очень сильно этот рынок. Так что, если вы где-то там лонгуете, обязательно ставьте стопы. Если у вас спот, не очкуйте. Все должно у нас произойти хорошо, и не нужно сильно там волноваться. Дальше, на дневном графике, что у нас по поводу... Тоже у нас сигнал на продажу, на покупку пока не было никаких сигналов. Ну и 4-часовичок, это чисто так скальпельский подход, у нас был сигнал на покупку. Все, в принципе, больше ничего здесь интересного не было. Был здесь сигнал на покупку, я зашел в лонг 125 плечом, посмотрим, что у нас будет. Снесут, так снесут. Сумма позиции небольшая, но чисто по фану зашел, чтобы поддержать данную позицию в диапазон 170 тысяч долларов и посмотрим, что у нас произойдет. Если даже и снесут, но потеряю какую-то там часть капитала, но, блин, просадка на Старкнете там намного больше, чем даже на фьючерсном аккаунте. Вот, в принципе, вот так вот. Довольно-таки неплохо рынок у нас показывает свои показания. Я думаю, что эфириум наберет обороты. Мы донышко по эфириуму все-таки у нас, по всей видимости, прошли. Альт-сезона пока что нету, потому как у нас на данный момент происходит биткоин-сезон и начался эфириум-сезон. А альт-сезон всегда уже идет в самую последнюю очередь. Набираемся терпения. По временному интервалу у нас есть еще запас хода. У нас примерно 4-5 месяцев, если мы будем полагаться на временной интервал, у нас есть запас хода. Так что будем очень терпеливы, готовы к тому, что могут нас встряхнуть, а могут, конечно же, и не встряхнуть. Если у вас лонги, риск money management, соблюдайте все это дело, поставьте желательно стопы. Если есть возможность поставить стопы в плюс, переведите стопы в плюс. Если вы, допустим, хотите закупиться на каком-то крэше, заведите стейблкоины, расставьте ордера. Может быть такое, что будет крэш, а может его и не быть. Но мы, в принципе, уже вот-вот на пороге
того самого интересного движения. А это, конечно же, эйфория. На данный момент будем заканчивать. Поддержим канал лайками, подписками, комментариями. Всем желаю мирного неба. Огромнейшая благодарность за то, что вы поддерживаете мой канал. Все ссылки есть в описании под видео. Кто хочет задонатить, можете задонатить. Кто хочет зарегистрироваться на бирже, можете зарегистрироваться. Вам будут бонусы. Всем желаю мирного неба. Всем пока, до связи.